Этим вечером поступили печальные новости о семье Дмитрия Маликова. Вчерашнее трагическое событие буквально взорвало весь российский интернет. Создатель ВИА «Самоцветы», народный артист России Юрий Федорович Маликов, находясь в трезвом сознании, шагнул вниз с третьего этажа частной гостиницы города Москвы. По дороге в больницу в карете скорой помощи артист пережил клиническую смерть и остановку сердца. На данный момент в тяжелом состоянии он находится в реанимации. Однако полиция Москвы установила, что это вовсе не несчастный случай, а дело рук третьих лиц. Стало известно, что в преступлении замешаны члены семьи Дмитрия Маликова. По факту преступления были опрошены Дмитрий Маликов, его сестра Инна, супруга Елена Изаксон. Также показания взяли у Стефании Маликовой, которая на данный момент находится в местах лишения свободы. В течение суток полиции удалось выяснить, кто является истинным виновником преступления. Пресс-секретарь МВД Москвы сообщил подробности шокирующего события. С Дмитрия Юрьевича Маликова сразу были сняты все подозрения, так как у артиста было железное алиби. В момент трагедии он находился у себя дома, что подтвердили соседи российского певца. Полиция также взяла под подозрение жену Владимира Высоцкого Марину Влади. Французская актриса совсем недавно приехала в Москву по причине осквернения могилы Владимира Высоцкого Стефании Маликовой. Со Стефанией Маликовой также были сняты все подозрения, так как в момент несчастного случая она находилась в местах лишения свободы и не могла сделать ничего противозаконного. В итоге под подозрением остались Елена Изаксон, Инна Маликова и Марина Влади. У жены Высоцкого совсем недавно возник конфликт с Юрием Маликовым по поводу воспитания детей. Она упрекнула народного артиста в плохом воспитании внучки и закатила колоссальный скандал. По некоторым данным, по вине Марины Влади у Юрия Маликова были разорваны концертные программы, и он потерял прибыльный бизнес. Однако и в этом направлении следственной работы был тупик. В момент несчастья Марина Влади была на фуршете в одном из московских ресторанов. Полицию сильно смущал тот факт, что в момент трагедии в гостиничном номере окно было открыто. На улице зима, а сам Юрий Федорович, страдающий вирусными заболеваниями, не стал бы открывать окно. Много вопросов появилось к жене Дмитрия Маликова, модели и актрисе Елене Изаксон. Следствие выяснило, что за сутки до трагедии Елена Изаксон несколько раз по телефону разговаривала с Юрием Маликовым. Судя по записям разговора, обсуждались контракты и будущие концерты. Точку в этом деле смогла поставить работница гостиницы, где произошла трагедия. Женщину уже задержали, и она дала чистосердечные показания. По словам администратора гостиницы Глафиры Антоновой, за час до трагедии к ней подошла сестра Дмитрия Юрьевича Инна Маликова и обратилась с приватной просьбой открыть окно в гостиничном номере, где остановится Юрий Маликов, и оставить там большую порцию снотворного. По данным полиции, произошло буквально следующее. Но сначала о причине произошедшего. Инна Маликова задержана и со слезами на глазах дала свои показания. Совсем недавно Юрий Маликов переписал все свое наследство на родную дочку Инну Маликову. Дмитрию и Стефании Маликовой он не оставил ничего. Инна Маликова давно хотела стать единственным руководителем ВИА «Самоцветы» и получить все имущество своего отца. Единственное несчастье, которое мешало ее счастью, это родной отец. Также артистка была рассержена на Юрия Маликова в том, что совсем недавно ее лишили звания заслуженной артистки России.
Инна призналась, что при встрече с отцом в гостиничном номере она подсыпала ему в чай большую дозу снотворного, а когда Юрий Маликов подошел к окну, чтобы его закрыть, подтолкнула вниз. Следственный комитет уже назвал это событие самым главным скандалом российского шоу-бизнеса в 2022 году. Подробности событий в следующем видео.